السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Перед последней поездкой я рассказывал о сподвижниках посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Сегодня я продолжу цикл этих проповедей. Одним из тех сподвижников, о которых я хочу рассказать, был Хазрат Амар бин Хазм. Он был одним из 70 сподвижников, которые принесли второй обет верности в местечке Байтуль-Угба. Его братья Хазрат Амар бин Хазм и Хазрат Маабиль бин Хазм тоже были сподвижниками. Он принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В день победы над Меккой в его руках был флаг племени Бану Малик бин Наджар. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, после своего переселения в Медину сделал его побратимом Хазрата Махраза бин Назла. После смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, во время смуты, когда отступники начали военные действия против мусульман, он вместе с Хазратом Халидом бин Валидом принял участие в этой битве. Он принял мученическую смерть в битве при Ямаме, его мать звали Халида бин Анас. Абу Бакр бин Мухаммад повествует, Хазрата Абдуллу бин Сахла ужалила змея. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил его к Хазрату Амару бин Хазму, чтобы он вознес за него мольбу и исцелил его. Сподвижники сказали: «О посланник Аллаха, он сейчас находится при смерти». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Вы идите к Амару, он вознесет мольбу, и Всевышний Аллах исцелит его». Ясно, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, научил его этой исцеляющей мольбе. Однако это не значит, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, нуждался в Амаре и не мог сделать это сам.
Он просто распределил обязанности между своими сподвижниками. За каждой такой обязанностью стояла святая сила и благословение посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В книге Сират ибн Хишам было написано, что лицемеры приходили в мечеть пророка и, подслушивая разговоры мусульман, смеялись над ними. Они смеялись над их религией. Иногда они говорили им об этом прямо в лицо. Однажды несколько таких лицемеров собрались в мечети пророка. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, заметил, как они шепчутся между собой. Он повелел вывести этих людей из мечети. Хазрат Абу Аюб подошел к Умару бин Кайсу, который в эпоху невежества был хранителем идолов племени Бану Ганам бин Малик бин Наджар. Он схватил его за ногу и потащил к выходу. Умар бин Кайс сказал: «О, Абу Аюб, разве ты изгонишь меня из собрания племени Бану Салиб?» После этого Хазрат Абу Аюб подошел к Рафи бин Бадия. Он был представителем племени Бану Наджар. Он накинул на него свою чадру и стал сильно избивать его. Затем он буквально выкинул его из мечети. При этом Хазрат Абу Аюб приговаривал: «О нечестивец, о лицемер, будь ты проклят, уйди из мечети пророка». Хазрат Амара бин Хазм подошел к Зайду бин Амру и, схватив его за бороду, вытащил из мечети. Затем он очень сильно ударил его в грудь. В итоге Зайд бин Амар упал и сказал: «О Амара, ты ранил меня». Хазрат Амара ответил: «О лицемер, пусть Всевышний Аллах пошлет тебе смерть. Наказание, которое Аллах приготовил для тебя, будет сильнее этого. В будущем даже не приближайся к мечети пророка». Во время битвы при Табуке по пути в одно место затерялась верблюдица посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, по прозвищу Касва. Сподвижники стали искать ее. Рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, находился Хазрат Амара бин Хазм. Как я уже говорил об этом ранее, он был из тех сподвижников, которые принимали участие в битве при Бадре. Повествуется, что верхом вместе с Хазратом Амарой находился и Зияд бин Сальт. Он был иудеем из племени Бану Кинка. В его обязанность входила забота о верховом транспорте. Он был иудеем, затем принял ислам, и после этого он проявил свое лицемерие. Зияд бин Сальт стал говорить о том, что Мухаммад является посланником Аллаха, и Всевышний Аллах сообщает ему небесные вести. Однако при этом он даже не знает, где находится его верблюдица. Как только эта весть дошла до посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, или ему эту весть не спаслал Всевышний Аллах, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: один человек говорит, что Мухаммад является посланником Аллаха, получает от него вести, но при этом он даже не знает, где находится его верблюдица. Далее посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Клянусь Аллахом, я не знаю ничего, кроме того, о чем сообщает мне Всевышний Аллах. У меня нет знаний
о невидимых вещах. Всевышний Аллах послал мне весть о том, чтобы я закрыл уста этого лицемера. Воистину, Всевышний Аллах показал мне то место, где находится моя верблюдица. После этого он своей рукой указал на то место, где находилась его верблюдица. Он сказал: «Уздечка моей верблюдицы застряла в дереве. Идите и принесите ее мне». Сподвижники отправились в указанное место и принесли ее. Всевышний Аллах с целью закрыть уста лицемеров показал посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, то место, где находилась его верблюдица. Берки и Абу Наим повествуют о том, что Хазрат Амара подошел к своей верблюдице и сказал: «Клянусь Аллахом, сегодня произошло необычайное. Только что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сообщил нам о том человеке, о ком сообщил ему Всевышний Аллах. Всевышний Аллах сообщил ему об этом человеке. Здесь он упомянул о Зайде бин Сальде. Один человек из палантина Хазрата Амара сказал: «Клянусь Аллахом, Зайд бин Сальд говорил нам ранее о том, что вы сказали сейчас. Всевышний Аллах сообщил об этом посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям». При этом Хазрат Амара бин Зайд схватил его за шею и, обратившись к подвижникам, сказал: «О люди Аллаха, в моем палантине находился один змей, и я забыл его вытащить. Я сказал ему, что в будущем у меня не будет с ним никакой связи». Некоторые говорят, что он покаялся, другие говорят, что он умер лицемером. Хазрат Зияд бин Наим повествует посредством Хазрата Амара бин Хазма. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «Существует 4 вещи, кто соблюдал их, тот стал мусульманином. Тому, кто отбросил хоть одну из этих вещей, не помогли оставшиеся вещи». Хазрат Зияд повествует: «Я спросил Хазрата Амара бин Хазма об этих 4 вещах, о том, что это за вещи. Он сказал: это намаз, закат, пост и хадж. Он сказал, что необходимо верить в них и соблюдать их. Намаз является обязанностью, такой же обязанностью является и закат. Пост тоже обязателен для здоровых людей. Для тех, кто может совершить хадж, он также становится обязательным. Является обязательным верить в это и соблюдать это». Об этом было написано в книге Асадуль Габа. В настоящее время мусульмане сами придумывают определение ислама и выносят вердикты о том, кто мусульманин, а кто нет. Вторым сподвижником, о котором идет речь, является Хазрат Абдулла бин Масуд. По прозвищу его называли Абдурахманом. Он был из племени Бану Узейль, его мать звали Умми Абд. Он умер на 32-м году хиджри. Его отца звали Масуд бин Гафир. Хазрат Абдулла бин Масуд был из тех сподвижников, которые приняли ислам в его начальный период. Хазрат Абдулла бин Масуд принял ислам вместе с сестрой Хазрата Умара, Хазрат Фатимой бин Хаттаб и ее супругом Хазратом Саидом бин Зейдом. Хазрат Абдулла бин Масуд принял ислам еще до пребывания мусульман в Даруль-Аркам. Это место в Мекке, где собирались мусульмане. Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Я был 6-м человеком на всей земле, принявшим ислам. Кроме нас 6 не было мусульман». О своем принятии ислама Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Когда я достиг возраста, когда уже различаешь между добром и злом,
я пас коз Угбы бин Муида. Ко мне подошел посланник Аллаха вместе с Хазратом Абу Бакром. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил меня: «О юноша, есть ли у тебя молоко?» Я ответил: «Да, у меня есть молоко, но я не могу дать его вам, поскольку являюсь его хранителем». С самого детства он был добродетельным и богобоязненным человеком. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обратившись к нему, сказал: «Приведи козу, которая не дает молока». Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Я привел молодую козу. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, завязал ее ноги и стал щупать ее за вымя. Он вознес мольбу за то, чтобы она стала доиться. Затем Хазрат Абу Бакр принес посуду, в которой посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, надоил молока. Он велел Хазрату Абу Бакру испить этого молока. Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, также испил этого молока. После этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, еще раз ощупал ее вымя, оно сузилось и приняло свой прежний вид. Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Я обратился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и попросил его, чтобы он научил меня этому. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, положил свою руку на мою голову и сказал: «Ты уже знаешь об этом». Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Я выучил 70 сур священного Корана от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям». О Хазрате Абдулле бин Масуде в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин» писал и Хазрат Мирза Башир Ахмад. Он не был курайшитом, он был из племени Азиль. Он был бедным человеком, он пас коз Угбы бин Муида, главы курайшитов. После принятия ислама он постоянно находился возле посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Ханафитская правовая школа основана на хадисах, переданных через него. Существует одно предание относительно его религиозных знаний. Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Люди знают, что я знаю книгу Аллаха больше, чем все остальные. Я знаю, где и когда не спосылались суры и аяты священного Корана». Абу Ваиль повествует: «Никто не смог возразить ему, когда он говорил об этом». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: «Изучайте священный Коран у 4 сподвижников, среди которых на первом месте находится Хазрат Абдулла бин Масуд». Хазрат обетованный реформатор в своей книге «Введение в священный Коран» сказал: «Люди желали выучить священный Коран. Поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, распределил сподвижников в качестве учителей священного Корана, чтобы они вначале научились у него и затем обучали других людей. Эти 4 сподвижника обладали высоким статусом учителей священного Корана. В их обязанность входило изучение священного Корана у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, с последующим обучением ему других людей. После них были и другие сподвижники, которые обучали людей. Этими 4 учителями были Хазрат Абдулла бин Масуд, Хазрат Салим Мауля Аби Хузайфа, Хазрат Муаз бин Джабль, Хазрат Убай бин Кааб. Первые 2 из них были мухаджирами, переселившимися из Мекки. Остальные 2 были из ансаров. Хазрат Абдулла бин Масуд был рабочим, Хазрат Салим был освобожденным рабом. Хазрат Муаз бин Джабль и Хазрат Убай бин Кааб были главами племен Медины. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, назначил для каждой группы людей учителей священного Корана. В одном из хадисов посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «Изучайте Коран у 4 человек». Это Абдулла бин Масуд, Салим Муаз бин Джабль, Убай бин Кааб. Хазрат обетованный реформатор сказал: «Это были 4 человека, которые изучали священный Коран у посланника Аллаха,
саллаллаху алейхи вассалям. Они изучали священный Коран и затем советовались с посланником Аллаха. Кроме них были и другие сподвижники, которые изучали Коран прямо из уст посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Однажды Хазрат Абдулла бин Масуд прочитал одно слово священного Корана по-другому. Хазрат Умар остановил его и сказал: «Не читай это, а читай так». Хазрат Абдулла бин Масуд ответил: «Так учил меня читать посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям». Хазрат Умар привел его к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал, что он читает Коран неправильно. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, повелел Хазрату Абдулле бин Масуду прочитать это слово вновь. После того, как он прочитал это слово, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Он прочитал это слово верно». Хазрат Умар, обратившись к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О посланник Аллаха, вы учили меня по-другому». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ответил: «То, как читаешь ты, тоже верно». Как сказал Хазрат обетованный реформатор, кроме этих 4 сподвижников были и другие сподвижники, которые учили священному Корану у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Вопрос Хазрата Умара говорит о том, что он тоже изучал священный Коран у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Есть еще одно предание относительно того, что в Мекке после посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, тем, кто открыто читал священный Коран, был Хазрат Абдулла бин Масуд. Однажды собрались все сподвижники. Они стали говорить, что курайшиты никогда не слышали священный Коран, читающийся громким голосом. Они спросили, есть ли кто-нибудь, кто прочитает священный Коран громким голосом. Хазрат Абдулла бин Масуд сказал: я смогу прочитать. Люди сказали: мы боимся, что неверные нанесут тебе вред. Ты же простой рабочий. Это должен сделать человек, который обладает силой. Его племя должно заступиться за него. Хазрат Абдулла бин Масуд сказал: не беспокойтесь за меня, меня защитит Всевышний Аллах. Сподвижники обладали необычайным энтузиазмом. На второй день утром он поднялся на место Макам Ибрахим и громким голосом стал читать аяты священного Корана из суры Рахман. Курайшиты, присутствующие на этом собрании, удивились и сказали: это те же самые слова, которые читает Мухаммад. Они все поднялись и стали бить его по лицу. Однако он продолжал читать. Он прочитал столько, сколько хотел. Когда после этого он подошел к сподвижникам, то они, увидев раны от побоев на его лице, сказали: «Мы боялись, что неверные станут избивать тебя». Хазрат Абдулла бин Масуд сказал: «Эти враги Аллаха не были жестоки так, как сегодня, когда они избивали меня. Если вы желаете, я могу повторить это завтра». Сподвижники ответили: этого достаточно. Ты передал им то, что они не желали слышать. После принятия ислама Хазратом Абдуллой бин Масудом посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, оставил его возле себя. Он служил посланнику Аллаха. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил ему, чтобы он заходил к нему без спроса, если его двери не зашторены, если он слышит его голос. Значит, если висят шторы, заходить нельзя, а если нет, то можно. Это значит, что там нет женщин. Он во всем служил посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он чистил его обувь. Он ходил с ним по делам. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершал полное омовение, он прикрывал его чадрой. Сподвижники называли его Сахибу Сивак. Еще в одном из повествований его называли Сахибу Сивак, Сахибуль Висат, Сахибуль Наалейн. Хазрат Абдулла бин Масуд всегда готовил для него постель. Он был его доверенным лицом. Сахибуль Висат — это тот, кто готовит постель. Сахибуль Сивак — это тот, кто готовит мисфак.
Сахибуль Наалейн — это тот, кто чистит обувь и надевает ее. Он всегда готовил воду для омовения посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Во время поездок посланника Аллаха он всегда выполнял эти обязанности. Абу Малик повествует: во время омовения посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он всегда прикрывал его. Когда посланник Аллаха спал, он всегда будил его. Во время поездок посланника Аллаха он всегда находился рядом с ним с оружием в руках. Хазрат Абу Муса повествует: когда мы прибыли из Йемена, вначале мы подумали, что Хазрат Абдулла бин Масуд был родственником посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поскольку он и его мать часто находились в доме посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Они служили в доме посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Абдулла бин Масуд совершил обе хиджры. Он принимал участие в битвах при Бадре, Ухуде и Хандаке. Он также приносил обет верности при Байтуль-Ризван. После смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он принял участие в битве при Ярмуке. Он был в числе тех сподвижников, которым был обещан рай. В битве при Бадре он был среди тех, кто уничтожил Абу Джахла. Хазрат Анас повествует: под конец битвы при Бадре посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: кто сообщит мне весть об Абу Джахле? Хазрат Абдулла бин Масуд пошел и увидел, что Абу Джахл был ранен на поле битвы и уже прощался со своей жизнью. Сыновья Ифра ранили его. Хазрат Абдулла бин Масуд схватил его за бороду и сказал: «Это ты, Абу Джахл?» Абу Джахл с высокомерием ответил: «Разве вы убивали большего военачальника, чем я?» Это было повествование из Сахих Бухари. В Сахих Муслим об этом изрекается следующее. Хазрат Абдулла бин Масуд схватил его за бороду и спросил: «Это ты, Абу Джахл?» Абу Джахл ответил: «Разве вы убивали человека большего, чем я?» Повествуется, что Абу Джахл сказал: «Я бы не желал умереть от руки крестьянина». 2 молодых человека из Медины убили его. Хазрат обетованный реформатор упоминал об этом в своем Тафсире Кабир. Жизнь врагов ислама сгорела в ревности. Таким же их состояние было и во время смерти. Хазрат Абдулла бин Масуд сказал: когда я увидел Абу Джахла, кричащего от боли, я подошел к нему и спросил: «Как дела?» Он ответил: «Я не боюсь смерти. Воины все равно в конце погибают. Мне только жалко, что я погибаю от рук 2 молодых людей. Прояви благо по отношению ко мне, возьми меч и отруби мою голову, чтобы покончить с этой болью. Только отруби мою голову подлинней, поскольку головы героев рубятся подлинней». Хазрат Абдулла бин Масуд ответил: «Я не исполню твоего последнего желания, я отрублю твою голову покороче». Он так и поступил. Хазрат обетованный реформатор сказал: «Посмотрите, ведь вся жизнь Абу Джахла прошла в огне ненависти к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он не смог нанести ему тот вред, который он пытался наносить всегда. В последние мгновения своей жизни он также питал ненависть к нему. Он жалел, что погибал от рук молодых людей. Последнее его желание также не было выполнено. Ведь он желал, чтобы ему отрубили голову подлинней. Одним словом, он ушел из этой жизни в огне».
Когда Хазрат Абдулла бин Масуд прибыл в Медину после совершения хиджры, он жил в доме Хазрата Муаза бин Джабаля. Некоторые повествователи говорят, что он жил у Хазрата Саад бин Хайса. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Зубейра бин Аввама в Мекке, но в Медине он стал побратимом Хазрата Муаза бин Джабаля. В начальный период своего проживания в Медине он находился в трудном финансовом состоянии. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, организовал жилье для переселенцев возле мечети пророка. Некоторые люди из племени Бану Захра не желали брать к себе Хазрата Абдуллу бин Масуда. Они говорили, что он бедный рабочий человек, в то время как они являются богачами. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, узнал о своем бедном и слабом слуге, он сказал: «Разве Аллах послал меня с той целью, чтобы показать разницу между людьми? Помните, Всевышний Аллах не благословит тех, кто не помогает бедным людям». Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поселил Хазрата Абдуллу бин Масуда возле мечети. Представителям племени Бану Захра он отвел место в углу за мечетью. Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: «Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, попросил меня прочитать ему суру Ан-Ниса. Я ответил, что смогу прочитать эту суру, но ведь она была ниспослана вам». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Мне нравится, когда Коран читает другой человек, а я слушаю». Когда я стал читать и дошел до аята «И как будет, когда мы приведем от каждой общины свидетеля и приведем тебя свидетелем над ними», он заплакал и сказал: «Достаточно». В других повествованиях изрекается о том, что он сказал: «Достаточно». Однажды, когда Умар ибн Хаттаб, разияллаху анху, стоял на горе Арафат, к нему подошел человек и сказал: «Я пришел из Куфы, о вождь правоверных, оставив там человека, который переписывает Коран по памяти». Умар ибн Хаттаб сильно разозлился и спросил: «Горе тебе, но кто это?» Он ответил: «Это Абдулла ибн Масуд». Тогда Умар сказал: «О горе тебе! Клянусь Аллахом, я не знаю человека, который лучше знал бы Коран, чем он, и я расскажу тебе об этом». Хазрат Умар, разияллаху анху, повествует: как-то вечером посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был у Хазрата Абу Бакра. Я тоже был вместе с ними, мы обсуждали дела мусульман. Затем мы вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, направились в мечеть, где был человек, совершающий намаз. Мы не узнали его. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, стал прислушиваться к нему, потом сказал: «Кому доставляет удовольствие читать Коран таким образом, как он был ниспослан? Пусть читает его так, как это делал Ибн Абд». Когда он присел и делал дуа, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, стал говорить: «Проси, и ты получишь, проси, и ты получишь». Муснад Ахмад бин Хамбал. Хазрат Абдурахман бин Язид повествует: «Мы подошли к Хазрату Хузайфе и спросили его: покажите нам человека, который очень близок к традиции посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и следует всем его традициям. Тому, кто делает то, что делал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы и мы получили от него знания, слышали от него хадисы». Хазрат Хузайфа ответил: «Самым близким к традиции посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям,
является Абдулла бин Масуд. После смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда кто-то спрашивал сподвижников о том, кто впитал в себя больше черт характера посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, они отвечали: Абдулла бин Масуд. Даже Хазрат Хузайфа говорил: согласно моему мнению, Хазрат Абдулла бин Масуд всегда руководствовался наставлением посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Наверное, по этой причине посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал в своей умме: мне по нраву те вещи, которые по нраву Абдулле бин Масуду. Сахих Бухари. Хазрат Аль-Кама повествует: образ жизни, прекрасный и умеренный характер Абдуллы бин Масуда походил на характер посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Убайдулла, сын Хазрата Абдуллы бин Масуда, повествует: он имел привычку просыпаться рано для совершения молитвы тахаджуд. В это время он всегда жужжал так, как жужжит пчела. Так он читал молитвы и священный Коран. Хазрат Али, разъяллаху анху, повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: если бы я и назначил кого-нибудь амиром без консультации, то я бы назначил Абдуллу бин Масуда. В книге Табакатуль Кубра повествуется со слов Хазрата Али: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал мне: если бы я назначил кого-то амиром без маджлиса шуры, то я назначил бы Абдуллу бин Масуда. Хазрат Абдулла бин Масуд повествует: после принятия ислама я никогда не спал после восхода солнца. Хазрат Абдулла бин Масуд очень сильно любил свою жену и детей. Супругу Ибн Масуда звали Зайнаб, и она рассказала: Абдулла, прежде чем вернуться домой, давал об этом весть. Переступая порог дома, обычно он покашливал и только потом осторожно приоткрывал дверь. Однажды я заболела и пригласила к себе старушку-знахарку. Услышав шаги возвращающегося мужа, я припрятала ее. Абдулла обратил внимание на ниточку от амулета на моей шее и спросил: что это? Я рассказала, что попросила знахарку дать мне амулет от болезни. Иногда у меня болели глаза, и я ходила к иудеям за амулетом. Мне это помогало. Мой муж сказал, что это дело сатаны. Он сказал: тебе достаточно молитвы посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: Господь, о опекающий людей, о устраняющий беды, исцели, ведь ты исцеляющий, лишь ты исцеляешь. Исцели так, чтобы целительная сила твоя попала прямо в цель. Пиры и факиры, которых сейчас посещают люди, целыми днями употребляют марихуану и гашиш. Они не совершают намаз. Люди берут у них амулеты и говорят, что выздоровели или обрели большое благо. Они говорят, что, посещая их, Бог даровал им детей. Этот хадис является для них ответом. Однажды Абдулла бин Масуд пришел к своему другу Абу Умару. Его не было дома. Он поприветствовал его супругу миром и попросил у нее воды. Воды дома не было, и она отправила свою служанку к соседям за водой. Служанка долго не возвращалась, и когда она возвратилась, она отругала и прокляла ее. Увидев это, он возвратился домой с жаждой. На следующий день, когда Абу Умар встретился с ним, он спросил его, почему он вернулся, так и не утолив свою жажду. Он ответил:
твоя супруга прокляла свою служанку. Я слышал от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что проклятие возвращается на того, кто проклял невиновного. Я подумал, если эта служанка была невиновна, то это проклятие возвратится и ко мне тоже. Поэтому для меня было лучше возвратиться, не утолив жажду. Они покидали даже такие места, где было даже маленькое сомнение. Хазрат Абдулла бин Масуд был худым, небольшого роста, цвет его кожи был пшеничным. Он всегда облачался в хорошие одежды, он одевался в одежду белого цвета и всегда использовал благовоние. Хазрат Талха повествует: мы всегда узнавали его по аромату, который исходил от него. Хазрат Али повествует: однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, попросил его подняться на дерево. У него были тонкие ноги, и сподвижники стали смеяться над ним. На что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: почему вы смеетесь над ним? В судный день его добродетели будут больше горы Ухуд. Волосы Хазрата Абдуллы бин Масуда были длинными и касались его ушей и шеи. Во время намаза он всегда укладывал их за уши. Хазрат Зайд бин Вахаб повествует: однажды я находился у Хазрата Умара. В этот момент пришел Хазрат Абдулла бин Масуд. Он был невысокого роста, поэтому был скрыт за людьми. Наверное, среди них были высокие люди, и его не было видно за ними. Далее он повествует: Хазрат Умар улыбнулся и стал говорить с Хазратом Абдуллой бин Масудом. После этого разговора Хазрат Абдулла бин Масуд ушел. Затем Хазрат Умар сказал: этот человек является той посудой, которая наполнена знанием. Мы можем узнать о статусе его знаний из того, что, когда наступила смерть Хазрата Муаза бин Джабаля, люди попросили его дать им совет, на что он сказал: у веры и знаний есть один статус, и каждый человек желает получить его. Он назвал 4 человек, у кого можно было научиться вере и знаниям. Среди них был и Абдулла бин Масуд. Абдулла ибн Масуд дожил до времени халифа Усмана. Когда он смертельно заболел, Хазрат Усман пришел навестить его. Он спросил Абдуллу: на что ты жалуешься? На свои грехи, ответил Абдулла. А чего ты хочешь? Спросил Усман. Милости моего владыки, ответил Абдулла. Я прикажу даровать тебе то, от чего ты отказывался многие годы, сказал Усман. «Мне не нужно этого», — сказал Абдулла. «Но пусть это останется твоим дочерям после тебя», — предложил Усман. «Ты боишься, что мои дочери станут нищими?» — спросил Абдулла. «Я повелел им каждую ночь читать суру Аль-Вакия. Я слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, что кто каждую ночь читает суру Аль-Вакия, того никогда не постигнет бедность или нищета». Вот так уповали на Всевышнего Аллаха эти звезды. Вот таким образом они довольствовали Всевышнего Аллаха.
Сальма бин Тавам повествует, один человек встретился с Абдуллой бин Масудом. Он сказал: «Я видел сон. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сидел на минбаре, а вы находились снизу. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О Ибн Масуд, подойди ко мне, ты немного отошел от меня». Абдулла бин Масуд спросил этого человека: «Ты точно видел этот сон?» Он ответил: «Да». Абдулла бин Масуд сказал: «Разве ты принимал участие в моей погребальной молитве? Значит, мое время уже приблизилось». Спустя некоторое время после этого он умер. Однако дух смерти Хазрата Усмана, разъяллаху анху, призвал его из Куфы в Медину. Люди из Куфы просили его остаться у них, чтобы он находился под их защитой. Наверное, он пока не болел в то время, когда его вызвал к себе Хазрат Усман. В любом случае, он находился в добром здравии, когда этот человек рассказал ему свой сон. Случай, когда Хазрат Усман призвал его к себе и люди просили его остаться, произошел позднее. Однако он ответил этим людям, что он получил приказ халифа времени и должен исполнить его. Он также предупредил этих людей относительно того, что вскоре возникнет смута, и он не хочет остаться частью этой смуты. После этого он уехал в Медину к халифу времени. Он умер на 32-м году хиджры в Медине. Хазрат Усман, разъяллаху анху, совершил его погребальную молитву. Он был похоронен на кладбище Джаннатуль-Баки. Он умер в возрасте 60 или чуть больше лет. Еще в одном из повествований сказано о том, что ему было чуть больше 70 лет. Во время его смерти Хазрат Абу Муса спросил Хазрата Абу Масуда: «Разве остался на земле человек, похожий на Масуда?» Хазрат Абу Масуд ответил: «Когда нам не разрешали встречаться с посланником Аллаха, ему это разрешалось. Когда нас не было на собраниях, он всегда находился рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому возможно ли, чтобы остался кто-нибудь похожий на Масуда?» Хазрат Абдулла бин Масуд соблюдал сунну посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Однажды кто-то спросил Хазрат Айшу, разъяллаху анха. Были два сподвижника посланника Аллаха. Один из них разговлялся сразу после заката, другой позднее. Первый совершал намаз сразу после разговения, второй совершал намаз позднее. Хазрат Айша, разъяллаху анха, спросила, кто из них разговлялся сразу после заката. Он ответил: так делал Абдулла бин Масуд. Хазрат Айша, разъяллаху анха, сказала: Абдулла бин Масуд делал так, как делал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Сунна посланника Аллаха была такой же. В дальнейшем я продолжу рассказ об Абдулле бин Масуде. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность следовать согласно образу жизни этих звезд. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر